Время в этот век ускоряет с каждым часом бег, и мчится человек. Темы мыслей так просты, на фантазии мечты нет времени почти. То заботы, то работа, от холодного расчета не уйти. Всюду суета новых серых будней череда, и так летят года. Если миг остановить, если б нам притормозить, порвав рутины нить и в себе отбросив маску, дорогую с детства сказку разбудить, тогда превратится черно-белое в цветное, как весной вода смоет лишнее ненужное пустое. Лишь останется одно, то, что грустно и смешно, как в кино. В некотором царстве, в некотором государстве жила-была прекрасная принцесса. Ничего, ничего, я подожду. Можно продолжать? Спасибо. Лешкин кот, дайте поспать. Да не буду я вам ничего рассказывать. Не хочу. А ну давайте, выключайте вот эту вот штуку, которую вы так любите смотреть, и... Сказал не хочу, значит не хочу. И не просите. Вам не нужны мои сказки? Вы еще здесь? Ну что ж, я расскажу вам сказку. Я расскажу вам такую сказку, после которой глухие начнут ходить, а хромые слышать. Итак, в одной мансарде, вот примерно как это, жила-была женщина. В одном паршивом городишке, в одной убогой мансарде жила-была женщина. Ой, что это я? Фу. В одном паршивом городишке, в одной убогой мансарде жила-была женщина. Жила женщина со своим любимым мужем. Детей у них, ясное дело, не было. Муж ее постоянно, скажем так, занят. В общем, не до детей ему. Можно было, конечно, сделать искусственное оплодотворение, но это уже не ко мне, эти сказки рассказывают другие. Сказка среди нас, правда, не видна она подчас, да, для обычных глаз. Если только на чуть-чуть детство прошлое вернуть, мы б свою узнали суть. Или просто вспомнить сказку и в себя, отбросив маску, заглянуть. Тогда превратится черно-белое в цветное, как весной вода смоет лишнее ненужное пустое. Лишь останется одно, то, что грустно и смешно, как в кино. Ты что с женщиной сделал? Ты чего-то ее довел?
Неужели так трудно сделать ее счастливой? Ну так встань, сделай! Только ты можешь подарить этим грустным глазам счастье. Хотя, все за глупости. Почему только ты? Спи спокойно, дорогой товарищ. Будем считать, что ты в командировке. Слушаю вас, мадам. Что-то не так, хотя вроде все хорошо у меня. С мужем наш брат считаю счастливым мои друзья. Есть одно но, у нас нет детей. Жизнь без детей, ночь без огней. Прошу, помоги мне скорей. Так жить не вмочь, как хочу я. Знают все, что я колдовством своим сильна. Только высока в наши дни чудес цена. Деньги — это дым, это тлен, к чему утемнить? Счастьем своим ты готова заплатить? Да. Хочешь ты, дитя, нет проблем, не в этом суть. Только навсегда о себе потом забудь. Ночью напролет будешь ты, мой друг, без сна. Миллион забот, как от них не сойти с ума? Нужен глаз да глаз, то болезнь, да просто страх. Жизнь мрачится в раз, вся в тревогах и трудах. Вырасти, дитя, от тебя совсем уйдет. Будешь вновь одна. Хочешь ты отведать плод? Пусть будет так. Рассей сердце мрак. Жизнь без детей, ночь без огней. Прошу, помоги мне скорей. Хочешь, говоришь? Значит, так тому и быть. Наше дело лишь вроде как предупредить. Рассказал клиент, колдовство сейчас начнем. Но претензий не принимаем мы потом. Ночь луна окно, и в горшке цветка бутон. Солнце лишь зайдет, сразу станет ярью сон. Ветер скороход, он ворвется в эту ночь. Тучи унесет, и тогда ты увидишь дочь. Ночь луна окно, и в горшке цветка бутон. Солнце лишь взойдет, сразу станет явью сон. Солнце лишь взойдет, сразу станет явью сон. Надежду даст рассвет, в чудо поверить хочется, в чудо, которого нет. Как позолоченная нить блеснет мечта моя. Смогу прощать, смогу любить, когда стану мамой. Средства от одиночества, детской улыбки свет, счастье простого хочется, счастье, которого нет. Ах, если б сбылось пророчество, колдуньи ночной секрет, дочку обнять так хочется. Дочку, которой нет. Как позолоченная нить блеснет мечта моя. Смогу прощать, смогу любить, когда стану мамой я. Смогу прощать, смогу любить, когда стану мамой я.
большой и прекрасный, так спокойно и ясно светит в небе звезда. Здравствуй, я пришла не напрасно в ожидании. Упаси Бог. Сказочник. Просто сказочник. Сказочник. Молодец, сказочник. Папа? Папа нет. Мама вот. Папы нет. Обычное дело. Бедная крошка. Бедная крошка. О, бедная крошка. Здравствуй. Здравствуй, я пришла не напрасно в ожидании счастья. Я явилась сюда. Как там? Цыпа, цыпа. В общем, welcome. Ну, и где? О. Слышь, придурок, давай сюда. Чё, мам? Жениться хочешь? Жениться? Сейчас подумаю. Я тебе подумаю сейчас. Тихо, тихо, тихо. Хочу. Вот. Вот тебе и невеста. Какая? Бузи-бузечка. Смотри, она сама как цветочек. И на цветочке разлеглось. А что такая маленькая? Ну, в самый раз. Ну, конечно. Как раз твой размерчик. А что не зелененькая? Так это же очень хорошо. Представляешь, у всех зелененькие, а у тебя не зелененькие. Все как у людей. А как же эти дети? И дети будут дети, как дети. Головастики. Нет! Головастиков нам не надо. Сейчас думать опасно. Нашему болоту нужны языкастики, зубастики и руками загребастики. И все! Давай бери. И поскакали. Ничего, ничего, ничего. Один раз на руках поносишь, потом будешь всю жизнь на шее сидеть. Пошли. Где я? Проснулась. Проснулась, девонька. Твой выход. Куда я выхожу? Куда? Никуда. За кого? Ты выходишь замуж. Замуж, замуж. Вот. За мою детоньку. Это не сон. Это не сон. Это лучше, чем сон. Это сказка. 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 Ну? Комплимент скажи своей невесте. Сейчас подумаю. Не надо думать! От сердца должны слова идти! От сердца!
Бледная крошка, тонкие ножки, хрупкая спинка, еще и блондинка, тощий живот. Да, в общем, сойдет. В нашем болоте должен быть кто-то, чтоб меня холил, стирал и готовил. Мама права. Жениться пора. Женитьба – это в сущности пустяк. Не надо утруждать себя почти совсем никак. Лишь только долг супруга кое-как. А вообще-то в этом смак. Каждый скажет, если не дурак. Стал ты семейный, вырос твой рейтинг. Будешь почетен даже в болоте, в каждой из луж. Отныне ты муж. Коль ты женатый, значит богатый. Даже в трясине ты на вершине. Ясно, вполне. Ты на коне. Женитьба это в сущности пустяк. Не надо утруждать себя почти совсем никак. Лишь только долг супруга кое-как. А вообще-то в этом смак. Каждый скажет, если не дурак. Я замуж не хочу. Ну, милая, в нашем болоте никто никогда никого ни о чем не спрашивает. Да вон спроси царевну лягушку. Вы Иван Царевича не видали? Нет, а что? Да так, ничего. Какая же он сволочь! Вот я говорю, обещал одно, а сделал совсем другое. Ой, брюхо какое! Ой! Мама, смотри! Я замуж не хочу! Ну все, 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 все! Не смотри, не смотри туда! А вот и я. Что это? Это идет наш президент. Ваш президент? Мама, возьми. Не ваш, а наш всеболотно избранный демократический президент. Заткнись, а то ватник не успеет. Какой урод. Жабульки, привет. Я плачу. Нет счастливее момента. На свадьбе сына видите президента. Вы болот, патриот, наша честь и оплот. Позвольте к вам занять поближе место. Иди сюда, придурок. Вот моего сынка невеста. Жаль, худа фигура. Молодые не прочь, а любви квакать ночь мне невеста, как дочь. Какая грудка, филе какое, Ива. После будет все болото, свадьба, праздник, не работа. А почему невеста грустная такая? Дождь льет с утра до ночи, свадьба, праздник, любви очень. А почему так тяжело вздыхаем, астма? Нет, я замуж не хочу. Как я ее понимаю? Желание народа – закон для президента. Слово имеет президент. Ошибочка. Желание президента – закон для народа. Ой, мухи! Свадьба отменяется, он тебя не достоин. Он урод, урод, урод. Я заявляю с этого момента и назначаю свадьбу с президентом. Я болот, патриот, ваша честь и оплот. Будешь крошка моей, груша идет. Он несет про свадьбу, про какую? Ему импичмент вмиг мы фабрикуем. Тебя выбирали когда-то? Мы точно не для разврата. Ведь вы
же мать! Зачем ты кричишь? Эй, руки прочь! Она мне как дочь! Один момент! Я ваш президент! А мне плевать! Я честная мать! Мой сын не урод! Зови, мам, народ! Ее, чтоб ты знал, я первый украл! В своем бы уме! Охрана ко мне! А ну, жаба, слазь! Лягушка, заплакай! Невесту не трогай! Она для народа! Чемодан, вокзал! На небо! На небо! На небо! Руки прочь от всего! Руки прочь от всего! А это чего это было? Зеленая революция! Товарищ президент! Пожужжи, молодцы! Мужчина! Нежно! Болото — это пошлость и отстой. Один дом сброд. Я приглашаю вас лететь со мной. Нас ждет бомонд. У вас есть имидж и талант. Я сам такой, вы наш формат. Вам нужен фирменный мейкап. И вы отпад. Очень жаль, что я жена. Я ваших слов совсем не поняла. Она мила. Хочу я к маме. Это просто смех. Вас ждет успех. Карьера, платья от кутюр. Большие деньги за грантур. Ну, естественно, ламур. Ребята! Невесту украли! Кто? Кто украл? Жуки! Бей жуков! Спасай болото! Бей жуков! Спасай болото! Бей жуков! Спасай болото! Смотри, смотри, подруга, какое жужжалово! Жужжалово, говорю, тема такая! Жужжалово, подпилово! Тащилово, оттопыривало! Оттопыримся реально, подруга! Кричало, вопило, это что, деревни такие? Сама ты деревня! Раньше вы со мной по-другому разговаривали. Так ты ж была хмурянова! Что там у тебя ниже брюшка? Давай! Дамы! Подкручивайте усы! Полируйте брюхо! Конкурс начинается! Ой, попадалово! Живот не скроем! У меня нет живота! Вот именно! Давай! Ну нагнись, видишь, я не достаю! Мать твою жужелицу! У тебя что, колени гнутся вперед? А как надо! Смотри, не проделать фокус там, на сцене! Кого
какой сцене? Да вот на этой сцене, давай, давай. Ну, закрыжевалы. И на сцену, Быстро на сцену. Мамочки. Про колени не забудь. Мать моя жужелица. Дамы и господа, кто скрывается под этой личинкой? Откуда ты? Да простят мне эту натяжку, прелестное создание. Из болота я. Вау! Из болота! Ведь жучиха из болота! Так давайте попросим ее все вместе! Пошло! Пошло отсюда вон! Одно не исключает другого! Ой, красавица! И соврал, и не краснею. Второй, те же, и Чацкий. Точно. Она страшна, как Фумитокс. Но я же ем! Засушите ее и в коробок! Из какой морилки ты сбежала? Это же не жучиха, это просто бледная муха! Муха! Где муха? Вжи! Моих надежд не оправдала ты, да-да, совсем. В тебе нет ни на йоту красоты. Решили все считаться с мнением толпы. Необходимо нам, увы, хотя встречаться потихоньку. Мы б могли с двух до трех так для любви. Надеюсь, ты понимаешь, о чем я говорю? Нет. Ты что, только вчера родилась? Да. Мать моя, жужелица! Мы вместе можем отдыхать. Не должен лишь никто об этом знать. Модные вещички, да, фирменный нектар. Ах, нектар, да, нектар. Если согласишься, детка, ты получишь дар. Просто в дар, просто в дар. Дорогую шубу хочешь, я тебе куплю. Если будешь умный очень. Договорились? Все, адью. Все, все. И пошла дюймовочка, ветром гонимая, солнцем палимая, а небо к тому времени потемнело. Собрались тучи, ветер рвал ее платье. Она идет, идет, сама не зная куда, в худых сапогах, в полушубке овчинном. И настал дюймовочке конец. Ой, что это я? Добрее надо быть. И настал бы дюймовочке конец, если бы не набрела бы она на мышиную нору. Вот. Фу. Чуть грех на душу не взял, а?
Кто там? Это я, бедная крошка. И сколько вас? Одна я. Одна? Значит, не меньше пяти. Ну, заходи, крошка! И вправду одна? Ага. Кто тебе про меня рассказал? Никто. Меня жук оставил, ну, в смысле, в болоте оставил, а не как жену оставил. Так как раз-таки я его оставил, но не как жену, а как мужа и не жука, а жабу. Вот. Ну-ка, пошли. Я только в этом горшке родилась, меня взяли и украли. Ну, их в болото. А их президент! Ша, вот про это ни слова. Ох, это мне молодежь, логики их нынче не поймешь. Вот взять хотя б невинное с виду дитя, а ночами ведет неприлично себя. Бросить спешат отчий дом и совершают ошибки потом. Локти кусают, но поздно бывает. А все потому, что хотят жить сегодняшним днем. Счастье всегда, как птица, летает, его всем хватает на час. Но счастлив лишь тот, кто соображает, умеет кто жить про запас. Если есть расчет, значит все придет. Если ты непроста, взвешен каждый твой шаг, значит в жизни добьешься высот. А можно я перед тем, как добьюсь высот, немного поем? А вы потом еще попоете, если вам хочется? Конечно. Конечно. Ешь. Спасибо. Мне для людей ничего не жалко, а они мне что? Мыши ловки. С продуктового ларька. Выгнали. Шашлычный вышибли, как последнюю лимитчицу. Устроилась в институт микробиологии, так и оттуда поперли. Слишком серенькая я для них оказалась. Им беленьких подавай. Ха, расисты проклятые. Еще у них кто-то там провода жрал. Кому они нужны? Эти провода. Че и все про себя, да про себя. Давай я тебе поговорим. Раз ты вошла в эту дверь, будешь в полном порядке, поверь. Как ты худа, и к тому же, видать, сирота. Но не печалься, твой плюс, ты еще молода. Для тебя жениха я нашла, кабы я помоложе была. Пусть глуховат и слегка слеповат, но пока не женат и ужасно, ужасно богат. Счастье всегда, как птица, летает, его всем хватает на час. Но счастлив лишь тот, кто соображает, умеет кто жить про запас. Если есть расчет, если верен ход, если ты не простак, взвешен каждый твой шаг, все придет. Если есть расчет, значит все придет. Если ты не простак, взвешен каждый твой шаг, значит в жизни добьешься высот. Вот. Опять замуж. Теперь за кого? За кенгуру? Бери ниже, за крота. За кого? Но есть тут один олигарх недобитый. Соседушка мой, хрен старый. Хрен старый, это я! Я говорю, хрен старый, просроченный. Это крот? Да. Он что, слепой? Тише, дурочка, он все замечает. Я все вижу и все замечаю. Ну, кстати, где мои замечательные очки, через которые я все замечаю? Вот одеваю эти замечательные очки. Чувствую. Вот замечаю. Ой, видит. Я же тебе говорила, что когда нужно, он все замечает. Точнее, замечает только, когда нужно. Это неправильно. У нас, например, там наверху.
Что, вершки? Да ты что? Запомни, в бизнесе самое главное – корешки. Потому что тот, кто гонится за вершками, тот обязательно сгинет. Причем под землей. А вы не боитесь? А чем мне бояться? Я уже давно под землей живу. А чтобы мне было так одиноко под землей, чтобы мне было так одиноко под землей, я присмотрела вам невесту. Что, жениться? Да. Зачем мне это надо? У меня есть охрана, у меня вообще все есть. А если посмотреть на это все с другой стороны? Хорошо, если смотреть с другой стороны. Дайте мне очки, которыми я смотрю с другой стороны. Совсем другое дело. Боже мой, ты не надевал эти очки 40 лет. Ты совсем не изменилась, крошка. Тварь. Бедная крошка! Хап! Да не ты, господи! Уйди отсюда! Крошка! Вот она женщина. Да. А вы мужчина. Ну, предположим. Она худая и бледная, а вы толстый и солидный. Да-да. Она молодая и красивая, а вы... Что я? Да. Любезный друг мой, сосед, скромнее ее в мире нет. Сиротка бедненькая, тиха, проста. Она ест мало, совсем в быту не будет проблем. Но прямо скажем, мне невеста мечта. Подойди поближе, я тебя не вижу. Мне сдается, чересчур она худа. До брака, стало быть, ее получше надо откормить. Что? Пойдем. Что ты хочешь? Что ж, подытожим. Момент вполне подходит. Объект, глаза вот только горят, как огни. Не нужно этого нам, кто слишком близок к деньгам. Необходимо тем держаться в тени. Это мы изменим, ей очки наденем. Будет видеть только то, что мы хотим. А это так, не счет. Подарки перед свадьбой пусть возьмет. Он добрый крот. Да, я очень добрый. Меня-то забыли спросить. Господин крот! Тише, дорогой. Тем более я ничего не слышу, кроме самого себя. Спальню тут пристроим. Ну, а там придется делать нам ремонт. Какой-то идиот добавил новых мне забот. Это ж масочка птицы на мой дом свалится. Бестолковое занятие полет. Хотят под небосвод, а попадают вечно в переплет. Пустой народ. Ой, ласточка. Ой, ласточка, ой, ой, ласточка. Подожди, ну что, пернатая, долеталась? Я тебя спрашиваю, почему? Потому что не надо летать выше всех, потому что не надо свистеть что угодно. Неправильный ответ, потому что во всем виноваты крылья. Крыльями загребать практически очень неудобно. Знаешь, дали черные очки, чтобы она в дальнейшем никогда ничего не видела. Ни хорошего, ни плохого. А это не слишком резко. Зато это гуманно. Пустой народ. Бедная крошка.
ну-ка, мышь, давай по рюмке водочки еще. За невесту пьем, вновь нальем, все нипочем. Для чего жениться нужно, чтоб продолжить род, чтобы был приплод. Я люблю сирот, без меня она пропадет. Только то нужно мне, что реально и в цене. Настоящая страсть, деньги, выгода, комфорт и власть. Сказочник. Да, крошка. Сказочник, помоги. Тебе не помогать надо, завидовать. Поздравляю с законным браком. Нет, ты не мне помоги, ты ему помоги. Зачем? Пусть хоть он будет счастлив. Давненько я не слышал таких слов. Я думал, они умерли. Тут есть два варианта. Первый. Оставить все как есть, и тогда конец сказки, финал, титры. Второй. Оживить ласточку. Опасно. Почему? Ты эту ласточку видел? Это же какой-то половой истребитель. Сексуальный мистер Шмидт. Оживляем. Он нам еще пригодится. Крошка, живая вода у тебя есть? Нет. Тогда. Целуй. Ты что? Нет, не меня. Его. А как целовать? Как принц Белоснежку. Как царевич царевну, как этот тумор. Как в сказке. Только не в лоб. Я прошу, проснись, дай ему Бог силы. Мой прекрасный принц, мне ответь движением ресниц. Любимый, я была одна, ты пришел из сна. Я сказать хотела, милый, заглянув в твои глаза. Ты мой свет, мой мир, моя весна. Пусть умчат нас ввысь твои крыла в небеса. Что со мной сейчас? Не понимаю, мир вокруг погас, а потом вдруг сиянье глаз. Не знаю, сколько в них тепла. Ты меня спасла. Я хочу сказать тебе, родная, заглянув в твои глаза. Ты мой свет, мой мир, моя весна. Пусть умчат нас ввысь мои крыла в небеса. А теперь о погоде. Умные люди, между прочим, перед такими ответственными событиями на чудо не надеются. Я тучи разведу руками. Хотя нет, не возьмусь. Снег. Да, снег. И ветер в лицо. Прямо в лицо. Любимый, давай полетим туда, где тепло. Мы не можем лететь туда, где тепло. Мы должны лететь туда, куда хотим. Почему?
потому что это свобода! Сквозь снег и пургу пусть ветер в лицо! О, чувствуешь, как легко стало лететь, потому что это свобода! Свобода! Где ты, любимая? Я тебя люблю! Я тебя найду! Я так не могу! Я пойду в пургу! Я вернусь! Я найду тебя, любимая! Жди меня! Господи! Нет, я просто гадюка. А я просто бедная крошка. Вижу. Ты мечтаешь о том, кто летает в небе? Да. Забудь. Это просто мечта. Женская мечта. И ваша мечта? Когда-то была. Значит, вы тоже женщина? Когда-то была. А теперь я просто гадюка. Хватит тебе, малыш, летать в облаках и мечтах. Да. Вот, наконец-то ты спустилась с небес. Молодец. Хочешь, дам тебе свой змеиный совет? О женском счастье позабудь, мой друг, чему говорить? В жестоком мире нашем, где любви места нет. Чтобы выжить, нужно жить. Слышишь? Жить. Только жить. Всюду жить. Женщин есть такая, как я, змея. Я. Ты не держи ее, мой друг, заверти, отпусти. Увы. Женщину поймешь ты на любом языке. Меняй почаще кожу и сумеешь жизнь исправить. Используй всех мужчин, как только выгодно тебе. Научись спокойно жарить. Слышишь? Жарить. Только жарить. Всюду жарить. Так, стоп. Ты закрой уши и рот. Вот такая режиссура. Откуда в этой сказке змея? Какая гадюка? Жду объяснений. Откройте рот. Не ты. Сколько красноречия. А может, я заблудилась? Может. Но зачем сбивать с пути бедную крошку? Этот вопрос можете задать себе. Я первый спросил. Ну, тогда вам отвечать первому. Чей принц вы сегодня? Оставьте, на меня ваши чары не действуют. Это все сказки. Они, кстати, на меня тоже не действуют. Проверим. Проверим. Учись. О! А в нашей сказке яду-то побольше. Интересно получается. То, что целуешь ты, улетает. То, что целую я, грохается озеро. Мы могли бы стать неплохой парой. Что? Ничего, просто мысли. Что с ней? Она умерла? Нет, она просто лишилась чувств. Причем давно. Однако, крошка, нам пора. Короче, пошли. Какие милые люди. Как они обворожительно улыбаются. А почему они в целлофановом пакете? Элита, одним словом, богема. А почему они нас не замечают? Пока ты не войдешь в целлофановый пакет, они тебя не заметят. Хочешь в пакет? Одна. Пару я тебе подыщу, не волнуйся. Принц подойдет. Принц? Вот и славно. Иди. А принц? Я же сказал, принц подойдет.
почему мы такие грустные? Только не надо отвечать. Твои дела? Только не надо рассказывать. Просто улыбайтесь. Ведь это так красиво. Пухлые приоткрытые губки и сверкающие зубки. Секси, очень секси. Очень-очень секси. Мир давно погряз бы в суете, если б не тусовки и искусство. Кто вы, странный и прекрасный здесь народ? Не пойму, где мы. В царстве богемы. Я же принц. Вы принц? Каждый так зовет. Эльфы без проблем живут и без забот. Ты очень секси, стань мне невестой. Удачливым везде, отдаваться смело надо чувствам. Мир давно погряз бы в суете, если б не тусовки и искусство. Не заметить этого нельзя. Мы как целый мир неповторимы, потому запомните, друзья, нужно жить в любви к себе любимым. Ну как? У тебя принц, как ты хотел? Все счастливы. Как я постарался? Ты старался для себя. Для нас. Здесь душно. Здесь воздух пропитан любовью, комплиментами. Значит так. Погоди, давай без эмоций. Вдохни поглубже, попробуй еще Я. Еще глубже. Я. Еще. Так хорошо. Двое ничем никому не обязанные, легкие и воздушные во всем. Это и есть счастье, ради которого надо зачеркнуть все, что было, и никогда не задумываться о том, что будет. Пусть будет квак! Пусть газным будет ваш прах! Любовь, хоть и бред, но долгих вам лет. Ты помни про женский секрет. Мы выпьем за вас, спору нет! Ну вот, сказка кончилась. Дюймовочка стала жить с эльфом. Все вроде сложилось, но не было у них детей. Эльф пил нектар и сочинял бездарные песни. Знаете, как говорят, позолота вся сотрется, свиная кожа остается. А дюймовочка ждет весны, чтобы солнце растопило злой снег, чтобы побежали ручьи и зацвели цветы, чтобы поля покрылись нежно-зеленым ковром, и чтобы вернулась ласточка. И, господи, с кем я говорю? Сам собой. Старый сюжет, ничего в нем нового нет, только теперь он стал про нас, про нашу жизнь сейчас. Вот такой рассказ. Грустный финал. День сегодняшний нам подсказал. Пусть так,
но мрак развеет маяк надежды моя. Что бы ни случилось, придет весна, что дает нам силы любовь одна. И это все согрето ее светом. Счастье придет, меня любимый найдет. Я так не могу! Я пойду в пургу! От сердца должны слова идти! От сердца! Ша, вот про это ни слова. Мать моя, жужелица! Хрень старый, это я! Что бы ни случилось, придет весна, что дает нам силы, любовь одна, ее свет. Я просто гадюка. Муха! Где муха?